Айо, чуваки, вы на канале Айдо, и я построил копию карты Dust 2 из контры в Вальхейме. Let's go. С помощью рандомайзера взял 6 подписчиков, и эти слова еще никогда не звучали так пафосно, но мы сыграли катку в КС. Точнее, в Вальхейме. Нет, все же мы сыграли катку в КС в Вальхейме. Ты глупый или что-то? Да, видимо, со мной действительно что-то не так, раз я потратил столько своего времени на строительство этой большой карты. Так-то она не особо и большая, но строить все это по кирпичику, учитывая неровности рельефа в Вальхейме и то, что если поставленная стенка будет недостаточно устойчиво прикреплена, она просто разрушится. С учетом всех этих трудностей пришлось использовать секретные техники консоли, чтобы выровнять землю, и да, даже с учетом этого вы сами видите, на каких соплях это все держится. И тем не менее, строил эти декорации я не просто так. Нужен был кто-то, кто это все дело опробует. К сожалению, написать симплу в быстром наборе я сразу не догадался. В том числе потому, что он вообще не знает о моем существовании. Но вы можете пропинговать его и других ребят, правда, я очень сильно сомневаюсь, что из этого что-то выгорит. И все же для сбора участников нет лучше места, чем наше сообщество в Телеге и Дискорде, куда и зазывал народ, анонсируя этот ивент и множество ивентов до этого. Я понимаю, что 6 человек это мало, но ввиду ограничений игры их максимум может быть 10, включая меня как организатора, плюс зловещий и непреодолимый пинг, который однажды уже добавил нам щепотку сюрреализма во время ивента со сражением на дракарах. Ну и давайте же пройдемся по правилам игры. Да-да, вы скажете, ну кто не играл в контру. Но ввиду того, что у нас здесь не противостояние команды спецназа и группы террористов, а суровая викингская тусовка, команда вторых будет закладывать не бомбу и даже не заворотник, а хлеб. А точками плента являются 2 печи, расположенные на соответствующих местах. У хлеба есть 2 стадии готовки. Первая, когда он испечен, а вторая, когда он сгорает и превращается в уголь. Да, блин, не верю, что я рассказываю это на серьезных щах. Игра будет длиться до 2 побед, после команды поменяются местами. Словом, бомба, то есть хлеб, будет считаться взорванным, если он сгорел до состояния угля. До этого времени команда средневекового спецназа в троллиных шкурах сможет спокойно разминировать этот без преувеличения ужасный и опасный хлебушек. Одновременно разминировать бомбу может только один человек, и если он прерывает этот процесс, то есть отбегает от печи дальше, чем на метр, тогда он должен вернуть печь в первоначальное состояние с помощью ремонтного молотка и начать весь процесс разрушения сначала. Да, даже после рассказа правил это все еще звучит как сюр. Я не стал заморачиваться над адаптацией магазина и покупок за деньги, так как этот колхоз длился бы дольше самих раундов. Так что наполните легкие кислородом, пристегните ремни, ведь мы начинаем. Стартуем. Поехали. Че, опять по стелсу на Б пройдем? Добьем их. Я чекаю. Ага. Следа. Что там есть кто-то? Да, Да. двое. Так, я бегу. На Б пока только 2 видели. Мы тут пока это файт потянем. Нас Тарас снизу. Вижу. Хейми. Могут там пройти снизу. Зажали в темке козлы. О, попал? Или нет? Хорош. У меня 3. А у меня такое. Блять. Оба. Че, вы на мид ушли, да? Да, но мы пытаемся одного убить чела, но он что-то какой-то сильно... какой-то- Окей, я тогда их 2 Попал. держу пока. Ну, хорошо. Так, нет, они, кстати, они меня рашат. Ой, на. Да, они меня рашат. Он прям с кинжалом на меня бежит. Ты чё, блин, а? И ушел. Нате. А, вы Так. бомбу поставили? Да. От меня один ушел, бежит к вам. Ай, лишь бы не попал.
Бляха-муха. Везунчик. Что-то ножи вообще не дамаг, кстати. Простите, я закончился. Понял. Меня он... А, есть Да. получает. Ладно. Вроде Это нормально. пинг, наверное. Я Да, троих вся команда завалил. умерла, а двое из нас живы. Первый раунд шел так же бодро, как и закончился. Команда террористов одержала победу, уничтожив команду противника. К тому же они успели заложить бомбу, судьба которой осталась неизвестной. Итак, второй раунд. Все, начинаем. Надо на пойти, что-то мы на Б ходим постоянно. Да. Вообще, кстати, наоборот, вот сколько я не играл, тактика ходить на одну точку раз по 5, а потом на другую, работает. Я пойду, я на мид пойду почекаю их там. Окей. Тихо, ТДГ. Пока терроровцы побежали на А, как минимум двое ребят с противоположной команды решило защищать точку Б. Занято сейчас. Пусть Вроде он- кроме него никого больше. Че, может, пропушим его? Давай. Давай я мид проверю. Двое. Ага, двое. Я иду на. Пал. Так, к нему подкрепление идет. На мана. У нас еще вот прикрытие со сверху. Плентите. ТДГ, пробегай. Давай, я пока тут с ними в спавне перестреливаюсь. Я тут останусь. Я думаю, кто-то один пошел сюда. Они все втроем здесь. Понял? Они тут Бегу к все. вам. Бегу к вам. Сейчас спрыгнет. Я на шорт. Сверху. Сверху. Бомб идет. Картань, помню. Тоже проблема. Запрыгнуть на эту печь. Уходит. На мид ушел Тарас. Так, уголь же автоматом вывалится сам, да? Ёбаный тайминг, бля. Убил, прикиньте. Кого? Баба. Правда, я стрелять на стук особо не умею. Я всегда обычно, если прохожу в альфеме, я либо танк, либо с алебарда бегаю. Зашел в Тарас зону. сзади, Тарас сзади. Я за Тарасом. Сзади. Короче, в атаку. Давай. Режем его. Я ему еще один дал. Думаю, добьешь. Сори. Так, бомба еще горит. О, все. Меня зарезали. Команда террористов одержала 2 победы подряд, а это значит, что первый раунд они выиграли. Посовещавшись с ребятами, мы решили, что если в новом раунде счет сравняется к ничье, то финальный бой мы проведем с авиками, то есть с арбалетами. Эта штука не так скорострельна, но бьет также смертоносно, с крайне высокой вероятностью способна лишить жертву всего здоровья. Команды меняются местами, участники ТТГР, Гладиатор и Вилмар переходят за команду спецназа, а Боб, Зум и Тарас занимают их места в качестве террористов. Должен сказать, что для их команды я сделал урон в луках больше на 1 единицу урона, отсылая нас к калашу и эмке. Надеюсь, эта единица не станет решающей в этом бою. Ну и что ж, да начнется бой. Пошли все втроем. Просто в тупую. Да. Пойдемте на лом. Я последний. Окей. Так, мышь крадется. Так, на А1 есть. Опа, ко мне, я видел лук у меня на... Один точно у меня есть. Видел, по-моему. Снайпнул в полете. Хорош. Не стой, останься на Б, останься на Два Б. есть, останься. два есть. Три. Охренеть. Все. Все. Они ко мне везде, быстрее ко мне подтягивайтесь. Сзади. Так, разворачивайся на гладиатора. Так, Я попробую заплатить. так. Есть. Хорош. Один Я есть. заплатил. Так, я не Я дал умер. заплентить. Он заплентил. Я его подрезал немножко. Он заплатил? Так. Давай, бей. Я прикрываю тебя. Я умер. А! О, как раз ты чувствуешь.
Есть, все. Все. И вот, когда команды поменялись местами, теперь победа досталась новоиспеченным терроровцам. Что происходит? Неужели одна единица урона так сильно решает исход боя? Напишите в комменты, что думаете по этому поводу, и ведь участники могут лутать инвентарь противников во время боя. Но, признаться, я даже не заметил, воспользовался ли кто-то хоть раз этой возможностью за весь бой. Что ж, вот и время в чем-то решающего боя. Ведь если террористы опять победят, то нас ждет бой на ваншотных арбалетах. И перед этим боем мы даже не догадывались, что он будет самым напряженным из сегодняшней серии. Все готовы, я смотрю, вроде бы. Ногу. Так, по-моему, двое на миду. Трое, они все... Не знаю, слушай, они меня сейчас пропушат. Типа, я уже шот. Боб пошел. Тарас Бульба. Вижу, Боб на А. Боб на А, блин, сейчас запланете. Нет, он не может запланить, я в упор стою к нему. Катер на меду. И его нет. А, у него Сможешь забрать у него бомбу? Там очень все плохо. прямо. Прямо на фронту. Да, прямо. Хорош. Опа. Одного убил. Сзади никто не идет, вроде бы. 2-2, нормально. Так. Аккуратно. Вот это Стрельну. больная Ай-яй-яй. Отступаем. В прыжке стреляют. Я у них на сити. Я их отвлекаю, ты забери тру Боба. Давай. Помоги, меня зажали оба. Реально, Ка- вы можете сделать вид, как будто бы вы уходите на другой... они же не знают, что бомбал. Ох, красиво как. Так. Нормально. А, я 1 в 2 получается? Да, там зумшотный Тарас. Убил зума. Опа. Все, тебе Давай, осталось за один этим. остался. Бля, жалко не вижу этого боя. Очень жалко, что ты его не видишь. Не надо, не иди, просто сиди здесь. Так. Ты можешь трупа взять. Я так и сделаю, а чё он? Лучше что придумать. Кстати, а у нас трупы появились, в них есть стрелы? А, у них Нет. нету стрел, вообще нету стрел. Так, я ухожу отсюда. Так. Hello, motherfucker. О, я убил! Хорошо, 3-1 победа, найс. Ладно. Хорош. Ого, я сильный. Соль, сила, соль. И команда, которая в этом раунде играла за спецназ, победила, обыграв противника в целом со счетом 3-1. Но если вы думали, что это все, то вы ошибаетесь. Нам это так понравилось, что мы решили продолжить, и даже с учетом того, что ничьи не случилось, таки отыграть раунд с арбалетами. Эти штуки ваншотают противника практически при каждом выстреле, но урон был откалиброван так, что все-таки небольшой шанс остаться в живых после одного выстрела остается, так как в Вальхейме уровень урона никак не зависит от места попадания, разве что урон в спину, он идет в троекратном размере. Но мы продолжаем. Могу я на Б пойти? Вроде на миду никого. Я Мид есть. Опа, на миду ко мне прилетел болт. То есть на Б никто не идет, на А никто не идет. В чем прикол? Они типа пытаются через убийство вытащить. Или мы до последнего? У меня. Я миду не вижу. У меня двое. Есть. На Попал. Бегу. На. Да. Так, двое, по-моему, один ушел. Так, я на Б. На Б бомбы нету. Они пошли на Б. Они на Б пошли. Так. Вы ушли? Окей. Я на Б бегу. Через Т-спам. Давайте, пойдемте. Ну там один только сидит в яме и все. Я умер. Да очень, там 15 или 20%. Тарас сидит тут, Тарас сидит.
Так, Как я куда по нему не сейчас попал? Подождите. Что-то не понял. Что он сидит? Что? Я убил Тараса вроде. А! Меня Блин, ой, походу, шотало. Но они на Б вроде все. А, в смысле, откуда? Тарас не Да, мертвый. он мне прилетел. Он еще не мертвый. Мертвый, у меня Тарас мертвый. Тарас. Но он не заспавнился на кровати. Ну, Зум, и зум тут идет есть. через темку. Блядь, меня убили. Я его попал по нему. Все, убил его. На Б бомбы сейчас ставить будут, я помню. Где, кто? Один на бейте пытался, я Так, убил. я с гладиатором тут изум пришел. 1 на 1 вы остались. Опять тигр. Да. А, вот Ну, зум. чё, А! ты мертвый? Нет. прыгнул, блин, ну это было красиво. Давай, Боб. Ой, Я верю. красиво. Это было красиво. И хорош. Хорош, Боб. Ты отомстил. Тупо, да. Ну вот, как-то так это и было. Не знаю, понравилось ли вам, был ли смысл затевать весь этот движ, но уж весело это было точно. И главное, что это понравилось участникам. Если хотите поучаствовать в чем-то подобном, вступайте в Discord и ТГ-каналы. Когда новый ивент будет готов, я дам вам знать. Пишите свои идеи и предложения для ивентов, видео, 100-дневок, да, для всего что угодно. И отдельное спасибо ребятам, которые поддерживают этот канал и меня лично. Медленно, но верно я двигаюсь к сборке ПК. И увидимся в новых видео. Эй, чувак, или может не чувак, поддержи, влепи комменты, лайк поставь, подпишись. Будем пилить виндосы, ломать алгоритмы сети. Легко, но мне нужен ты. У нас тут свой мини-гейм начался. Портал! Игры с умо, блин. Так, я на карте. Да ёп. Опа. Вильмар улетел. Один улетел.